Сироваткою откусы. Mm. А сейчас моя долзмат форму тоже моя вида вид из тобто. Надо киспресс. Да. Yeah. Загадку за 800 грамів. Так, я... так, ми сідаємо. есть. У нас тут яичка вареные. сальцо и колбаса, гурочки, майонез, хлеб и можно еще потом поесть и тиходу. Карапулях. Карапулях. Что это смешно? Потому что это обман ожидания. Ты думаешь, что я скажу там кульки, бульбы, правильно? А я скажу карапульки. И это неожиданно, и это смешно. На... Тебе. Да, нельзя. Чтобы научиться шутить, надо разбирать каждый раз, когда тебе смешно. Надо понимать, от чего я засмеялся. И тогда ты сможешь делать смешно в любой момент, когда захочешь. Правильно? То есть надо хватить и анализировать, что тут было смешного. Допустим, в арена макарена є э, такі це, е, видео. Сидит э, мужчина с жінкою. И вона каже, щось на мені скучно. Можется попробовать изменить друг другу. А он каже, я уже пробовал. Бачишь, все одно не весело. Ч <рес> тут смешно? Блядь. <gry> to, że nikt to nie wydał. Nie, tu to nawet nie ma uh -huh. i to ja kupiać, tam Nie Trzeba coś kupić. Tam nie jest żołdka, ale mała. Można nie jeść dać. No to A poparę.

Ah, eu churci com isso aqui. com um gulbasa, um gulbasa, um gulbasa, um gulbasa. Чего возьми написать, то, издохнешь. Ну. Спасибо, Арсен. Ну, колбаса и мы не очень натуральные. Да, Андрей, я украинец. Дим, ты веришь, что все едят натурально? Не было такого. Спасибо, Андрей. Всем Ты меня не с такими фаганами? Яйцом, правда? Да хорошо сочетается спасибо антон люди не забывайте подписываться на канал це приносит больше еды ты взяла назад. Да, я нагоняю людям аппетит. Я в жизнь помаленьку да. ему. Создаю третий канал. заработаю да, работаю над оформлением. А что будет Всякие прикольчики. Уже та Оксана школа теж, так як Лисютка, смішинки всякі показує з чоловіком разом. тобі сказав, це фігня. Просто люди, я зрозумів одне. Люди підписуються на один контент і не дивляться на другий. А допустим, я записую свою життя, і я знімаю щось смішне, і ніхто не дивляться. Те, що не підписалися на пойду по коров, поєм. Понял. А уже там что-то еще. людям пофиг. Ну типа так какие да люди могут и отписываться, потому что богато говна всякого на канале. Месси его робится. Привет котик тихо, все хорошо. Сэр, да, сэр, ясно, алмаз. М -м. Ясно, Юрик. Ров. Полезная информация. Алло, мне приятно. Это значит, что я же настолько крут. Дякуємо свого пса. Вже мене следующий раз надо шоколадку купить, да? Я возьму с собой в сад, неоткуда буду идти с Я зайду, куплю в магазин. Буду идти с возьму с собой саку. Могу прийти с конфетами. Давай. Что мы, Украина, естественно. Глупый вопрос. Хорошо, сармат. Привет, Тоби. Да, вкусно. Привет, Валентина, спасибо. Так, Я расскажу по... по миску і по ложку. Дима, мізку тобі треба сам мені давати, бо ти не знайдеш. Mm -hmm. Давай мені вам Я возьму чай, чай, молоко. Мені чай не роби, я не буду. Я ложпиня викидаю. Нормально? Так, вот пойдет. И ложечку их шума. Давай я повешу. It's my life.

ты себе чай робишь? Да. Буду есть овес, а мама зараз будет кульки есть. Я потом покажу. o сначала мы. Надо будет глянуть. Цукоредов, Мурат. Да, канал про то, как вкусно поесть. Привет, Дед Мороз. Привет, Надежда. Хочешь каламбур. Надя купила питательный крем для кожи. И только крем питает надежду, похоже. Это, Это Каламбур. Ну что каламбур. Надя, ты надежда. Надежда. Это и имя. Ну и Надежда, поняла? Надя купила питатель крем для кожи. И только крем питает Надежду, похоже. Надежду питает. Не человека, а Надежду питает. Только крем. Значит, Надежды нет, поняла? Это каламбур. Да, Дед Мороз, це... Дед Мороз, Эль 4 d Сказал про то, как я ем лора, ну и про женскую жизнь. Каспийский груз каламбурит. Представляете? хорош, что все узнал, что это каспийский груз. Мимо привет. От Деда Мороза. От Деда Мороза, какой черный мужчина с черной бородой и волосами. какой черный мороз. Как дела, все хорошо. Да, я знаю, я любитель Каспийского груза, там много каламбура. Нет, до сих пор не наелся. Ем. Короче, кранчи с нюцем. А нет, это минский, не минский фруктовый с медом. Очень вкусно. А ты бы Наверное, чтобы я жил сам, то была бы еда номер один и вкусно, и полезно, и быстро готовится. И когда мне будете его надо не приел, я а ты не надо не видишь уже. Да. нас на дождь, но нема Не знаю, Надежда. Старается. Да, и Украина с И мне очень вкусно. Секунду. такие моры, чтобы тут предъявляться а по весны за базар. А идем снова, не игноры. не игнор. Голодомор. да. Угу. А еще что, что я бачу, что сзади делается. Мясо нет. Ну, сегодня нет. Сало. Не, я не знаю, знаю, ребят. Мне 23. У белого фотка похожа на Ивангая. Гай что-то подобное колись было. Чи это зараз, чи это колись, я уже не помню. Что есть такие? Майнкрафт и зеленые. Прям копия. Что серьезно, Дмитрий? Тут все, что происходит на этом канале, все на серьезно. Не ну, воспринимайте серьезно все, что делается. Ясно было. Я когда зашел, сразу понял, ты. только твои сограждане чавкают и жрут на камеру. Как это объясняется, не знаю. Сало это хорошо с на да хлебом. Да, мы ели тут сало и с цибулей, с цибулей. Героям слава Оля. Четки в другой комнате, колыем ем, четки накидаю. Я снова в деле. Маты сидит около меня. Есть кульки. И забыл себе показать, что маты ест кульки. Ну то ладно. Она уже А уже люди подумают, что я не ем. А и думают. Вот всегда думают, что я живу и живу без конца. сегодня Дима, я запускаю посудомойку и валю. Ясно. А я сейчас заканчиваю с оформлением канала. И буду делать ролики на новый канал. Кстати, для этого канала я и купил хромакей. Э, Чтобы что-то такое мутить. А, на... а куда ее чиплят? А его и не надо на это чеплять. Его даже просто положил сюда, там, просто здесь положил. Взял в одну стойку, мне прищепки, до стойки прищепил. Все. Его устанавливают очень просто. В чем и суть такой вещи, понял? Что она очень просто устанавливается. Так, мы чат застрял на телефоне. Таз у тебя? Мне мало не таза. Привет, Дмитрий, привет. Сейчас будем сбывать телефона, читать комменты. Они слабо, если ты любишь своих подписчиков, но твикни кукареку. шел нахуй! <реку> <реку> Вроде крикнул. Митя, я ухожу. Ладно, Дмитрий, пока. Ой, оля. Ешь пока рот <реку> Хорош, Дед Мороз. Заговорил прибаутками. Сколько подписчиков хочешь? 100 миллионов. Кстати, на канале уже 40 тысяч. Давайте добьем 41-ю. Там чуть-чуть осталось. всего лишь таких каких 70 подписчиков. 60. Что брат равняется? Братья жалуются на войну, которой не было. Ты о чем, Дмитрий? А стиралка? Что стиралка? Одежда, сними свою маму. Ты о чем? А, видео на канале Е маме. Зайдет на канал Шорц и там и длинные ролики. Там миллион видео. Кому там унитаз нужен, вышлю без проблем ограниченным. Братец, а зачем тебе коса? Э, я модель, у меня контракт на мой внешний вид, на косу и на сережки. Все, все есть. Мама уже ушла, то маму не сниму. Бо ее уже нету. Она посудомойку закладает. Зайдет пустя. Так что, стиралку маешь? Да, стиралку маю, посудомойку маю. А унитаз снимаю. Вышлет мне унитаз, а лучше сразу ванну, комнату. Можно даже разобранную, чтобы я ее тут собрал. Перехвал телефон, а забыл, что ж комментарии не идут на этом телефоне. Но если есть колбаса, то мне нужна колбаса, ясно, богатый. Ну, я бы не сказал, не белов, я украинец. Я украинец, бой. У нас короче пропал свет. Того всем пока. Спасибо за, за, за ремонт, в общем. За похвалу. За похвалу ремонтика. Спасибо за похвалу ремонтика. Там надо у нас есть степлер. Степлером бахнуть. А я ушел, у нас нема света.